Она – эталон элегантности, женщина, чей властный взгляд заставлял трепетать весь гарем, а величие на экране казалось незыблемым. Мы привыкли видеть ее сильной, несгибаемой и почти бессмертной в образе легендарной Валиде Султан. Но что, если за этой маской скрывается глубокая личная драма и страх, который преследует ее всю жизнь? Сегодня мы приоткроем завесу тайны над жизнью великолепной Небахат Чехри. Почему она годами отказывается от новых ролей, о чем она рыдает, вспоминая собственные съемки, и какое признание шокировало ее поклонников в начале 2026 года. Обо всем этом в нашем ролике. Небахат Чехри родилась 15 марта 1944 года в турецком городе Самsun. Ее судьба с самого начала была похожа на сценарий кинофильма. Имея смешанные корни, грузинские по отцу и турецкие по матери, она обладала той редкой, породистой красотой, которая открыла ей все двери. Ее путь к славе начался не с кино, а с подиума. В возрасте 15 лет Небахат завоевала титул «Мисс Турция», что стало для нее билетом в мир высокого искусства. Однако за блеском корон и вспышками фотокамер скрывалось непростое детство. Потеря отца в раннем возрасте сильно повлияла на ее характер, сделав ее независимой, но в то же время очень ранимой внутри. Именно этот сплав внешней строгости и внутренней боли позже позволит ей воплотить на экране образы, которые станут культовыми не только в Турции, но и во всем мире. Мировую славу, о которой мечтают миллионы, Небахат Чехри обрела в возрасте, когда многие актрисы уже уходят на покой. Роль Айши Хафса Султан, матери султана Сулеймана Великолепного, стала ее визитной карточкой. Она не просто играла, она жила в этой роли. Ее Валиде была воплощением стати, мудрости и холодного величия. Поклонники сериала «Великолепный век» по всему миру признавали, представить кого-то другого в этом головном уборе и с этой осанкой просто невозможно. Однако именно эта роль привела актрису к столкновению с ее самым сокровенным кошмаром. Сцена смерти Валиде Султан стала одной из самых эмоциональных в сериале. Тишина в покоях, прощальный вздох и скорбь всего Османа. Зрители плакали у экранов, а критики рукоплескали мастерству Небахат. Но мало кто знает, что сама актриса ни разу не смогла пересмотреть эти кадры. Для нее это была не просто работа. Вид собственного ухода на экране вызывал у нее почти физическую боль и панический ужас. В своих недавних интервью Небахат призналась, что каждый раз, когда сериал повторяют по ТВ, она переключает канал на моменте, когда ее героиня начинает слабеть. Эта экранная смерть стала триггером, обнажившим глубокую рану в ее душе, о которой она молчала десятилетиями. Сегодня Небахат Чехри – редкая гостья на съемочных площадках. Несмотря на то, что предложения от продюсеров продолжают поступать, звезда «Великолепного века» уже несколько лет не принимает участие в крупных проектах. Она стала крайне избирательной, объясняя это тем, что не хочет играть пустые роли, которые не могут превзойти ее прошлые достижения. Но есть и другая, более глубокая причина. В свои 81 год, а в марте 2026 актрисе исполнится 82, Небахат признается, что сумасшедший ритм съемок по 1518 часов в сутки ей больше не по силам. Она выбрала спокойную жизнь, посвятив время себе и своему здоровью. Глядя на ее свежие фотографии 2026 года, трудно поверить в цифры в паспорте. Она по-прежнему выглядит безупречно. Идеальная укладка, стильные наряды и та самая королевская внешность. Фанаты часто спрашивают, в чем ее секрет, на что Небахат лишь скромно улыбается. Однако за этой безупречной картинкой скрывается человек, который каждый день ведет внутреннюю борьбу. В январе 2026 года в эфире программы «Окно Ясемин» Небахат Чехри решилась на признание, которое заставило ее поклонников содрогнуться от сочувствия. Великая актриса честно сказала: «Я боюсь смерти. Я не могу преодолеть этот страх». Этот ужас настолько велик, что он лишил ее возможности проститься с самыми близкими. Небахат призналась, что не смогла в последний раз взглянуть на свою покойную мать в день ее погребения, она просто не нашла в себе сил подойти к ней. Более того, актриса призналась, что при любых обстоятельствах избегает посещения кладбищ. Для нее это место не тишины,
а невыносимого страха. Осознавая свою фобию, Небахат решила поступить максимально рационально. Чтобы ее страх не стал проблемой для близких в будущем, она уже написала завещание. «Я не хочу, чтобы после моего ухода между родными были разногласия. Я хочу, чтобы каждый заранее знал свое положение», — заявила она. Это решение — попытка взять под контроль то, чего она боится больше всего на свете. Человек, который на экране управлял судьбами империй, в реальной жизни оказался беззащитен перед лицом вечности. Несколько фактов, которые показывают ее с совершенно другой стороны. Брак с гадким королем. В 60-х годах Небахат была замужем за легендой турецкого кино Йылмазом Гюнеем. Их отношения называли вулканическими. Говорят, что однажды во время ссоры Гюней на машине преследовал Небахат и даже сбил ее, после чего она долго восстанавливалась. Этот брак научил ее быть сильной, но и оставил глубокие шрамы на сердце. Отказ от материнства ради карьеры – это одна из самых грустных страниц ее биографии. Небахат признавалась, что ради успеха в кино ей пришлось пожертвовать возможностью иметь детей. Сейчас, в возрасте 81 года, она иногда говорит об этом с грустью, но подчеркивает, что сцена была ее главной любовью. Певица с бархатным голосом. Не все знают, что в период затишья в кинокарьере Небахат профессионально пела. Ее выступления в казино и на концертных площадках пользовались огромным успехом, а ее низкий, глубокий голос покорял слушателей не меньше, чем актерская игра. Икона стиля вне времени. Актриса никогда не пользовалась услугами стилистов для выхода в свет. Все свои легендарные образы она подбирает сама. У нее феноменальное чувство вкуса. Она может сочетать вещи из масс-маркета с люксовыми аксессуарами так, что это выглядит на миллион. А как вы относитесь к такому откровенному признанию любимой актрисы? Считаете ли вы, что такие страхи нужно скрывать, или честность звезды делает ее ближе к народу? Напишите ваше мнение в комментариях. Нам очень важно знать, что вы думаете о судьбе Валиде Султан. Если вам понравился этот разбор, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Мы продолжаем следить за жизнью звезд, которые изменили мир кино. До встречи в новых выпусках.